пришел к власти вроде бы большинство народа по выборам его поддержало ну мы все видим что никакой программы конкретной для народа никто не предлагает вот идем в Европу идем в Европу сколько рабочих мест откроется в этом году через месяц через год никто ни о чем не говорит только закрываются пойдите в любую налоговую службу очереди стоят предприниматели сдают патенты о предпринимательской деятельности, потому что непомерные налоги обложили. Налогами обложили также и предприятия. Но вместе с тем, эти предприятия, которые работали на Россию, они за Европейский Союз нам предложить толком ничего не может. Цены растут, коммунальный проезд в общественном транспорте, коммунальные цены растут, как дальше жить и что делать никто не понимает депутаты все затаились кто были в партии регионов сейчас переметнулись, поразбегались по другим партиям мы это все видим, что происходит в парламенте на местном уровне как дальше будет вот эта ситуация тяжело спрогнозировать осенью народ будет более активным как будут смотреть люди тем свободовцам в глаза, которые призывали к Майданам, которые призывали к свержению правительства Януковича. Вот чего добились все вот эти Майданы, добились то, что нарушила стабильность в государстве. Можно было бы подождать, подождать до следующих выборов, можно было бы как бы импичмент объявить, там другими какими-то более нормальными понятными ценностями. Но тем не менее, этого не произошло. Страну втянули в войну. Вот мы видим последнюю стадию загнивающего капитализма. Это война, когда люди непонятно за что и непонятно ради чего убивают друг друга.